Всем привет, дорогие друзья, на канале Ангелинка Хай. И сегодня я вам хочу показать свой новый аквариум. Идемте. Такс, аквариум. Аквариум крупным планом. Да-да-да. Установка еще крышки. Только осторожно. Вот. Сейчас поднимусь. Пока что это выглядит как-то вот так. Ух, тихо. Самой осторожнее надо быть. В общем, вот. Вот она. Такие вот. Все изнутри. Сейчас поближе покажу рыбок. Вот. Сейчас попробую поближе. Ребёшка, где вы там? Вот она, короче, одна рыбешечка, если вам сейчас видно, вот. Вот видите, рыжая, вот она, рыбочка. В общем, как тут вот такой. У нас тут еще есть. Вот одна вот рыбка золотая, и еще где-то черная плавает. Вот. В общем, это все мое видео. Надеюсь, вам понравилось это видео. Ставьте ваши лайки и подписывайтесь на мой канал. Всем бай-бай.